Привет, с вами Михаил Попов. Администрация нашего города решила завести на ремонт улицу Блюхера. Меня это, как и вас, порадовало, но я начал копаться в деталях. А именно прогулялся от улицы Салтыкова до улицы Рылеева и обнаружил, что тротуар-то не расширяется. Как он был 35 сантиметров шириной, так он остается. Как я это понял? Как вы видите, бордюрный камень уложили на том же месте, где он раньше и был. То есть профиль улицы никак не меняют. Видимо, в нашей админке до сих пор не научились заниматься дизайном улиц, но это дело поправимое. Поэтому мы, как офис урбаниста, подготовили эскизный проект, предоставили его нашей администрации, и она отказала в реализации его. Я считаю, что это неразумное решение, поскольку мы должны жить в таком городе, где я смогу хотя бы на электросамокате проехаться по тротуару, а у меня просто руль там даже не помещается. Не говоря уже о тех людей, которые идут в онкоцентр, и, как вы понимаете, они убиты. Им сложно свыкнуться с той мыслью, что они больны раком. Но наш любимый вице-мэр господин Сензов не видит в этом проблемы, поэтому решил просто переложить асфальт и создать такие условия, что до 2028 года с улицы ничего не изменится. Я надеюсь, что это дело поправимое, и мы, как городское сообщество, будем направлять в администрацию Челябинска обращение через ША-месте, через интернет-приемную, чтобы изменить эту ситуацию, поскольку мне хочется развиваться в том городе, а не покидать его, поскольку ситуация идет к тому, что чиновники меня не слышат, они не хотят быть в диалоге. Они считают, что они самые умные, и что их мнение единственное авторитетное. Я не считаю, что это демократия, я считаю, что это диктатура пролетариата. Всего доброго.